Здравствуйте, дорогие друзья! Появился в передней подвесочке такой небольшой стук. Особенно, когда по гребенке, по щебенке по насыпи едешь. Вот как бы здесь вот. Звучит это тяга штанги. Вот, купил неоригинальную тяги. Там корейские какие-то. Вот АМД. Посмотрим, как будет ходить. По цене так 340 рублей, что ли, одна штука стоит. Гаечка на 14, своя оригинальная на 15. Там вот на 15, а здесь на 14. И внутри шестигранник на 7 или на 8, или на 6, наверное. Вот. Вот такая штука. Посмотрим, сколько проходит. Вроде резинка нормально уплотнена. Металл я не знаю какой. Вот она, тяга. Вот она. Если не поменять, начнет разбивать сайлентблоки. Чтобы поменять штангу, надо подрамник снимать. Возни, короче, до хрена и больше. Так, сразу делаем ревизию пыльников. Пыльники нормальные, в порядке. Здесь тоже на рулевой тяге. Вообще, рулевая тяга нормальная. Протекающая смазка мультиспрей 5 в 1. Зигер PF. Посмотрим, кто его делает-то. А, Германия. Вот он. Мать их заново, этих америкосов. Наверняка 18, которые у меня нету. Ладно, это. Попробуем. Чувствуется стук вот внутри, не знаю, как это передать, хрустит. То есть вот это било. Обычно нижняя, вот верхняя разбилась больше, чем нижняя. Вот. Это более тугая. Конечно, не стал покупать за 3000. Но если родные 200 тысяч ходят, то корейские хотя бы если 100 тысяч отходят, то считай свою миссию выполненной. Уплотнители есть на резинках, вон. Тут тоже, вон, тоже зажаты. Резинки есть, то есть как бы. А вот здесь тоже, видите, вот уплотнители. И вот здесь тоже. То есть самое главное, чтобы пыльник выдержал. Смазка там есть, вот здесь тоже вон. Оно как бы уплотнено. Но вот здесь нету ключ хватать. То есть здесь только шестигранником, видите, у корейца. Здесь есть фаска вот до 18. У корейца внутри не схватишь, только вот на шестигранник. О, дело другое, никакого, ничего не слышно. Красота.